Приветствую всех на канале ЛКВР. Наверное, все вы хотели узнать, чем же закончилась история с моими сайлент-блоками. 5 мая, это точно 5 мая, я поставил сайлент-блоки на свою машину. Новые, купленные, запрессовали. Сделал я точки, и они месяц скрипели. Что только я не делал, ничего не помогало. Все возможные ролики в YouTube я пересмотрел. Окончательный вывод никто не может сказать мне. Все грешат на плохие запчасти, то есть на качество изготовления этих сайлент-блоков. Вот. Я их и замачивал в мыльной воде, и не приваривал, ставил, скрипят. И приваренные в мыльной воде тоже скрипят. И смазывал всевозможными там смазками, замазками. Ничего не помогало. Потом, в конце концов, я додумался и, пообщавшись с одним из моих подписчиков, тоже, кстати, бусовод, его зовут Олег, он из Криворожского клуба любителей тетрисов. У них клуб насчитывает, я не помню, кажется, около 115 машин. Вот. Мы с ним там разговорились, он мне показал свои сайлент-блоки. У него на машине стоят сайлент-блоки от Нивы. Нива, вот это старая классика, это нижние сайлент-блоки. Вот. То есть он убрал и не стал мучиться с вот этими нашими оригинальными и поставил нивовские. Скинул мне фото, рассказал, как все это делать. Я зашел в интернет, посмотрел, сколько же стоят нивовские сайлент-блоки, там разные производители. Вот, он мне даже написал, какие нужно искать, то есть город-производитель в Рашке этих сайлент-блоков. Ну, таких я не нашел, но суть в том, что сколько они стоят. От 250 до 350 на секундочку гривен на данный момент эти сайлент-блоки стоят под заказ там с интернет-магазина. Плюс доставка, сами понимаете. Вот, устанавливаются они тоже просто, запрессовываются они по наружному диаметру, по внутреннему диаметру они такие же, как наши, только чуть длиннее, нужно вытачивать шайбу. Шайба, которая ставится с правой и с левой стороны, не внутренней стороны, а наружная сторона сайлент-блоков. Запрессовывается, так же самое. Точками приваривается, и работает это все долго и хорошо. Но я все равно думал, как же я же заплатил уже заплатил 350, ну получается 270 плюс, 350, да, плюс доставка, там вышло нормально денег. Вот. Заплатил за новые сайлент-блоки. Думаю, я добью все-таки. Ну как же ж так? 6 штук у меня есть в наличии. И так не может быть. Ну, не могут просто все скрипеть. И придумал приспособление для того, чтобы их проверить на наличие скрипа. И все-таки добиться и додуматься до того, что же делает эти сайлент-блоки скрипучими. То есть, что? Там же ничего нет. Ну, фактически резина внутренняя, в резину внутри запаяна эта втулка внутренняя, ну и, соответственно, наружная это пластиковая обойма. Вот, сейчас покажу я приспособление.
Это просто очень просто, вот, ничего такого сложного в этом нет. Вот, и я проверил полностью, вот у меня 2 рычага со старой машины и 2 сайлентблока 2-годичной давности, которые типа мы списали по той же причине, что и эти, которые я купил. То есть плохие запчасти. То есть плохие запчасти, все, надо покупать другое. То есть, вот. Сделая приспособу, сейчас расскажу, что я и как делал и до чего я додумался. То есть все очень просто. И работают эти сайлентблоки. Вот я 2-й день езжу. Есть небольшой скрип, но такого скрипа, как было, вообще нету. То есть я езжу сейчас, теперь езжу в тихой машине. А то подо мной просто как, я не знаю, какие-то лягушки живут подо мной и крякают. Вот. Это просто ужас. Каждая маленькая кочка, не говорю уже о лежачих полицейских, передавала на кузов скрип. Ну и, соответственно, это все переходит в салон. Вот. И это очень неприятное ощущение этого скрипа. Ну, просто, вы сами понимаете. Так что смотрите, запоминайте, делюсь лайфхаком. Значит, следующее, что я сделал. Вы видите болт с гайкой, 2 сайлентблока. Сейчас возьму еще значок Volkswagen 105. Возьму рычажок. Вот. И покажу, что я делал. То есть вот этот болт с гайкой, я его купил с такой юбкой. Вот этот комплект обошелся у меня 50 гривен. Вот. Он идет с юбкой и с такой насечкой. Вы сами понимаете, для чего эта насечка. То есть для того, чтобы он не раскручивался. Ну, не суть не в этом. То есть юбка, это чуть-чуть было сточено на точильном камне, на станочке, для того, чтобы эта гайка заходила вот так вот, типа с натягом. Вот в эти сайлентблоки заходит с натягом, вот, а в те, которые стоят у меня, они заходят просто, проваливаются. Ну, чуть-чуть диаметр вот этой пластиковой втулочки, он внутренний диаметр чуть-чуть больше, то есть можно было не стачивать. Вот, но я этого не знал. То есть получается, я с этой стороны гайка, с этой стороны болт, вот, затягиваю, вот так затягиваю. Ну, соответственно, я затянул. Сейчас я покажу. Опять же, как обычно, вот, затягиваю. Хорошо прижато закручиваю ключами. И вот эту шляпку болта зажимаю вот в таком положении, зажимаю в тисках. Вы поняли, да? В тисках, для того, чтобы зафиксировать положение сайлентблока, как будто бы сквозь него проходит развальный болт. И начинаю телодвижение. Раз, два, скрипит. Посмотрел его работу, то есть он крутится вот это пластиковая обойма, и внутри весь вот этот элемент вместе с резиной и с втулкой, он внутри сайлентблока крутится, проворачивается. То есть, и проверил я полностью все 6 вместе с этими. Эти я просто
зажал и рукой. Они просто рукой так вот двигаются, то есть пальцами можно его провернуть. И посмотреть, скрипит он или не скрипит. Почти все скрипели, но каждый по-разному. Я делал типа и нагрузки, делал чуть-чуть, вертикаль менял. Для того, чтобы типа понять, почему. Может быть, у меня развальный болт стоит как-то неровно, как-то стоят развальные шайбы. Вот. Нет. Как бы, в один момент я так понял, что типа они должны стоять как по горизонтали, так как и по вертикали идеально ровно, но это же не деталь космического корабля, понимаете? Какие-то расхождения все равно вот в этой соосности, вот в этой, они уже за года, может быть даже из завода там, но это не точно, как бы, это штамп, да, какие-то есть все равно отклонения, допуски. Вот, потом я в один из сайлентблоков, вот в эту часть, вот здесь видно масло, да, я начал заливать, у меня было, это не в этом гараже, а в другом гараже, там где у меня верстаки и эти самые тиски есть. Вот в эту часть, с внутренней стороны, было у меня масло для швейных машинок. Такое оно похоже на растительное масло такое. Вот. Или похоже как оружейное масло, да? Вот. Залил. Когда заливал, я прокручивал полностью зажатый болтом с гайкой сайлентблок внутри, дабы масло прошло между металлической обоймой вот этой и пластиковой втулкой. В резину, сквозь резину оно не проходит. Надо, чтобы масло прошло между пластиковой втулкой и наружной обоймой сайлентблока. Буквально через минуту скрип пропал. На вот этих сайлентблоках, которые я тоже ставил на свою машину, вот этот рычаг. Если помните, я его покрасил там и ставил. Так же самое сделал я с другой стороны. Скрип пропал. Потом вот эти. Это я уже вчера просто залил масло для коробок 80В90 GL4.5. То, которое у нас в коробках наших машин. Я залил вот с горочкой это масло. Оно вот прошло столько, сколько ему нужно было зайти вот сюда. Вот если посмотреть, оно даже чуть-чуть вот выливается. Но это ничего страшного. Чуть-чуть выливается. Вот. Потом с этой стороны я залил тоже масло и вот так вот прокрутил просто, дабы масло попало между вот этой пластиковой втулкой. Оно тоже туда попало, и все. Приехал в гараж вчера, я снял свой рычаг, залил сначала оружейное масло, потом вот это масло с обеих сторон, покрутил перед тем, как ставить, я также самое сделал вот этот ход моих вот этих вот, вот эту конструкцию я закрутил и ключами вот попроворачивал, скрип пропал. Я ставлю на машину, закручиваю шаровую, не закручивая этот самый развальный болт, гайку, одеваю колесо, прикручиваю, опускаю машину, затягиваю. Ребята, это победа. Я их поборол. Есть небольшой скрип, но это может быть даже уже не они, а с правой стороны. Я сегодня буду снимать правую сторону, сделаю ревизию этим сайлентблоком, тоже их смажу, чтобы они жили
вечно. Ну, как бы не вечно, они все равно разбиваются. Вот. Так что на данный момент я поборол вот эти сайлентблоки. Вы поняли ход моих мыслей. Вот. Нивовские по тому, как у меня, например, там, если появятся какие-то там, можно будет купить и сделать типа проверку нивовских этих сайлентблоков для того, чтобы типа была замена. Вот. Но они так же само стоят, как эти. Вот. Но они типа те лучше. Ну, как говорят, я не знаю. Но вот они работают в любом случае. Скрип убирается маслом. Я думал еще даже может сделать какую-то типа пресс-масленку. Вот с этой стороны. Вот получается засверлить. Ну тут не получится, наверное, как-то засверлить отверстие. И туда масленочку закрутить. И через масленку подавать туда масло. Но это такое, это уже такой... Если нет времени и нечем заняться, то можно этим заморочиться. Вот. А так, я думаю, перед тем, как устанавливать новый сайлентблок, кидаешь его в масло на полчаса, достаешь, как раз у тебя уже он смазанный, запрессовываешь его в рычаг, и будет вам счастье. Так что, ребята, все будет Америка. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, дизлайки, общайтесь. Ой. И все будет хорошо. Обнял вас, приподнял. До новых встреч.